пастушок, золотой гребешок. Жили они в лесу, в избушке. Кот да дрозд ходят в лес дрова рубить, а петушка одного оставляют. Уходят, строго наказывают. Мы пойдем далеко, а ты оставайся домовничай. Да голоса не подавай, когда придет лиса, в окошко не выглядывай. Проведала лиса, что кота и дрозда дома нет. Прибежала к избушке, села под окошко и запела. Петушок, петушок, золотой гребешок, маслиноголовушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошку. Петушок выставил головку в окошко. Лиса схватила его в когти, понесла в свою нору. Закричал петушок: «Несет меня лиса! За темные леса, за быстрые реки, за высокие горы! Кот и дрозд, спасите меня!» Кот и дрозд услыхали, бросились в погоню и отняли у лисы петушка. В другой раз кот и дрозд пошли в лес дрова рубить и опять наказывали. «Ну, теперь, петух, не выглядывай в окошко. Мы еще дальше пойдем, не услышим твоего голоса». Они ушли, а лиса опять прибежала к избушке и запела. «Петушок, петушок, золотой гребешок, маслиноголовушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошку». Петушок сидит, помалкивает, а лиса опять: «Бежали ребята, рассыпали пшеницу, куры клюют, петухам не дают». Петушок и выставил головку в окошко. «Как не дают!» Лиса схватила его в когти, понесла в свою нору. Закричал петушок: «Несет меня лиса! За темные леса, за быстрые реки, за высокие горы! Кот и дрозд, спасите меня!» Кот и дрозд услыхали, бросились в погоню. Кот бежит, дрозд летит. Догнали лису, кот дерет, дрозд клюет, и отняли петушка. Долго ли, коротко ли, опять собрались кот да дрозд в лес дрова рубить. Уходя строго-настрого, наказывают петушку: «Не слушай лисы, не выглядывай в окошко. Мы еще дальше уйдем, не услышим твоего голоса». И пошли кот да дрозд далеко в лес дрова рубить. А лиса тут как тут села под окошко и поет. «Петушок, петушок, золотой гребешок, маслиноголовушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошку». Петушок сидит, помалкивает, а лиса опять: «Бежали ребята, рассыпали пшеницу, куры клюют, петухам не дают». Петушок все помалкивает, а лиса опять: «Люди бежали, орехов насыпали, куры-то клюют, петухам не дают». Петушок и выставил головку в окошко. «Как не дают!» Лиса схватила его в когти и понесла в свою нору. За темные леса, за быстрые реки, за высокие горы. Сколько петушок ни кричал, ни звал, кот и дрозд не услышали его. А когда вернулись домой, петушка-то нет. Побежали кот и дрозд по лисицыным следам. Кот бежит, дрозд летит. Прибежали к лисицыной норе. Кот настроил гусельцы и давай натренькивать. Тринь-бринь, гусельцы, золотые струночки. Ищи дома ли лиса Фекума, во своем ли теплом гнездышке? Лисица слушала, слушала и думает: «Дай-ка посмотрю,
кто это так хорошо на гуслях играет, сладко напевает. Взяла, да и вылезла из норы. Кот и дрозд ее схватили и давай бить-колотить. Лиса еле ноги унесла. Взяли они петушка, посадили в лукошко и принесли домой. И с тех пор стали жить да быть, да и теперь живут.